вот так вот в глаза со сцены. И так хочется увидеть лица улыбающихся, правда? А детям это безумно нужно, они там все расстроенные. В следующий раз будете прилететь домой и будете ругать своих мам и пап, потому что вот так вот, если у нас в этом году, будет в 2011 году, у нас будет юбилей нашего первого, можно сказать, такой маленький. И планируем мы большой концерт, и планируем концерт не здесь. Ну, в общем, как бы в другом в зале, в хорошем центре города и так далее. Если будет вот такое вот... Извините, я очень благодарна низким вам поклон, что вы есть, но хотелось бы, конечно, больше и хотя бы сейчас немножко тепла отсюда. Не только отсюда, туда к вам, но и нам тоже немножко. Особенно, почему говорю? Потому что с каждым годом наш коллектив растет, и детей становится все больше. И вот сейчас на сцену выйдет, пожалуй, э, детки, которые пришли только в этом году, и они вообще, наверное, первый раз на этой сцене будут находиться. Поэтому, пожалуйста! облыски! Руководители подготовительной группы Ольга Симутенко и Ильченко Наталья. Песня «Винни-Пух». Я-я-я, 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 я-я, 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 я, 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 Похожий по лесу гуляет вместе с пяточком. Открывает домик, а червашка кроет. Если не в морский, входит вечерком. Открывает домик, а червашка кроет. Если не в вечерком. ля ля что легко, вот так вот, понимаешь? Тяжело. Сейчас группа, которая выйдет на сцену, даже не знаю, как...